Всем привет, с вами Клаудин Полина 50 и сегодня я вам покажу все свои вещички Monster High Первая вещь это мой портфель школьный Тут логотип Monster High Дракулаура, Франкенштейн Клаудин Вульф, Клеоденел и Лагуна Лу Тут еще вот такие вот разные узоры под стиль Monster High Следующая это моя сумка Monster High с Драколавра, Франкенштейн и Клаудин Вульф. Тут логотип Monster High. Тут темно синее, белое, тут розовое. Сумка такая красивая очень. Много чего вмещается. Два И вот на таком вот ремешке. Теперь перейдем к журналам и всяким таких вещичкам. Первая это настольная такая, не настольная игра. А, ну, тут можно делать вот браслетик. Берет такую ленточку. Э -э потом остались на нее буковки, брелочки. Есть светящиеся в темноте. Я сейчас вам покажу. Ну, тут, конечно, вот так вот плохо видно, но вот она останется вот такого вот цвета. Следующая вещь это у нас зеркальце зеркальце на черепка со стразами всякими. И тут саму сердечко. Теперь у нас идет косметичка. Тут начало брелочек с Ее питомец. И вот тут такой вот бантик с черепком. Сама такая сумочка. И я в них храню. Это тоже часть считается, Уно Monster High. Такая вот сумочка, это косметичка для нашего там, этого зеркальца. Очень красивая. Теперь идет у нас Monster Хай, такая вот книжечка. Первое, что мы видим, тут надо клеить на уже готовые такие образцы. Вот одежда, сейчас я вам покажу. Вот это у меня э, приклеено все. Да, это все приклеено, потому что вот. Потому что сейчас видите, вот тут видите лямки не чуть-чуть вот это вот. И вот тут вот кривовато. Тут у нас идет Эбби. Драколавры, ну все пойдут. А вот еще не готовы увидят Вот так вот. Следующее. Это нючок минутаик. Ну, я живу в Эстонии. Не эстонский язык. Вот мы его открываем. Тут первую вот, картинку. И дальше можете писать все, что угодно. Все, что хотите. Такие уж странички. И на обратной, и на обратной э, страничке вот так вот. Следующее. Это у меня папка Monster High Best Friend. Тут вот у меня Дракула Орел, Лагуна, Клео, Франкенштейн, Клаудин Клодин и Игули Йопс. Тут вот такой обложечка. А сзади логотип Monster Хай. Так вот. Перейду тетрадочки. У меня есть Дракулауры, Клаудин Вульф, Франкенштейн и Клео Денел. Вот тут нанесем сама Дракулаура. Надпись, логотип Monster High. Тетрадка в линейку. Клео Денел другая, вот тетрадка другая, надпись и... Другая тоже в линейку. Теперь идет Фрэнки Штейн. тут она нарисована, этой ручка, логотип Монстра Хай, и вот вы сразу можете видеть, что в клеточку. Теперь Клавдин Вольф нарисована, тут другая надпись, косточка, логотип Монстра Хай, и уже видно, что в клеточку. Вот так. Следующее, это у меня два журнала Монстра Хай. Надо мне Фрэнкерсон, а другом у меня Перетто. И вот тут, знаете, что должно быть? Черепок, зеркальце наше со стразами. У меня тут порвано, ну вот такой вот журнальчик идет, рассказы, Все вот отрывки, мультик, игры, описание. И вот тут как сделать вот обруч по мотивам клея, плакат, ну и там дальше и такого. Следующий у меня с Фрэнки. Тут вот такая вот сумочка была. Видишь, так. Лео описывает. Дьюс. Стоит вопросы другом. Друзьям. Там. Тут такой вот бантик. Опять же, плакат. Дискотека. Калдин Вольф. Отписание. Отгадки, кроссворды. И игры. Тут очень весь журнальчик. И последнее, вот как сделать ну, стаканчик для ручек, если тогда. Следующий, это у меня такой вот э, журнальчик, крутые загадки. Тут надо писать все. Наклейки вот, вот такие вот красивые. Можешь создать платье. Ну и все такое. Всем привет. И это, да, ну, второй такой журнальчик. Только другие, опять же, всякие загадки. Тоже наклейки, которых тут тоже нет. Ну, точно все такое же. А теперь это моя творческая книжка. И тут надо рисовать на них одежду, что очень интересно. Я срисовываю, все. Я все срисовывала вот с да. Вот такие вот костюмы все. Тут тоже готовые картинки такие и так, так далее. С вами была Клаудина Полина. Всем пока!